зимними вечерами можно сидеть под коньячок, глядеть на огонь и балдеть. Отодвинули котел, постелили 2 листа минерита. Сейчас засверлим, положим кафельную плитку. Кафельная плитка тоже, кстати, белорусская. Приобретала сама заказчица, вот она. Это будет задняя стенка, да? Так, вот эта плитка, мы ей отделаем стену заднюю, да? Асахи называется. Так, ну что, начинаем класть плиточку, да? Так, вот ребята даже гребеночку купили, попали, да? Новые вихри. Сейчас под гребеночку тонким слоем будем раскладывать, размазывать жижицу. И потом гребеночкой, сейчас все увидите, как это все происходит. В общем, в этой профессии установка дымоходов, печей, каминов, тут и плиточником станешь, и кладочником, и кем только не станешь. В общем, все профессии тут все в одном. Так, и директор магазина. Так, друзья, ссылочку на магазин и на сайт я оставлю в описании ролика. Заходите на сайт, заходите в магазин, приезжайте. Там иногда бывает Павел. В основном там у нас кто? Рустам. Да, скажите, от тепловода, и вам будет огромная скидка. Но там есть несколько условий, конечно. Какая сумма будет? Чем больше сумма, тем больше скидка. Ну, термостойка специально. Это специальная термостойкая мастика, да? Да. И все тебя вот за уши тянут. Сказал бы людям, рассказал. Пока гладишь, давно бы уже наговорил тут. Да. Одной плиткой в центр можно сделать. Можно положить как вот. Будет в разброс, да. Это я вам как дизайнер говорю, дизайнер интерьера. Ну вот так, да? Вот так? Я бы вот эту развернула. Вот эту оставьте как есть, а эту вот так кладите. Да. Тогда они здесь вот две одинаковые. А, да. Видите? Нет, тут вот это только по одинаково, вот это цифрам. одинаково. Тут цифры. Ну давайте Как бы. кстати, разворачиваем. Так? Не, можно, конечно, вот и я поверну. Во, вот так тогда, да. Нет, Во. поворачивай. А там те получаются вместе. Поворачивай. Во. Вот так, да? Да. Так, Паш, расскажи, размер вот у нас постамента, вот это вот вы вырезали, метр на метр? Да. Метр на метр. И есть плитка у нас 50 на 50, то есть все должно быть в тютельку в тютельку. Да, сейчас мы еще Так, и потом будем равнять, да? тех положим. Потом равнять. Не, давай, Женя, видите. Да, я вижу. Ну, в разнобой, ну Да, что. пускай. Вот эту плитку, по сути, видно, не будет. Ну да, там всё Одни равно тут края. камин, да, кстати, вот по краешку, поэтому... Так, давай, последнюю. Ну, получается так же, как и задняя стенка. Да, кстати. Вот, так. Теперь выравниваем шовчики. Шахматкой, ну как раз там это. Шовчики. Так, и у нас вроде все срослось. Так, ну что, давайте, друзья, посмотрим, что это за чудо-юдо, да? Терракот, мастика клеящая, универсальная, жаростойкая, влагостойкая для облицовки печей, каминов, наружных и внутренних работ. А температура у нас выдерживает до 1100 Цельсия, 5 кг. Подождите. Так, давайте сейчас заснимем вот это ноу-хау, да? Сейчас мы посмотрим, что это такое электрическая нагревательная панель. Сделана в Корее. Друзья, кто такие видел? Пальцы вверх. И комментарии. Сейчас мы расскажем, что это такое. Это обогревательные маты. Но они твердые, да? Да, держит очень большую нагрузку. Очень большую Можно нагрузку. мебель ставить, ходить там на Вот. каблуках. То есть это у нас оборотка к полу, а это лицевая. Здесь у нас есть такая защелка, да? Вот, открыта, да? Такая коробочка. И в этой коробочке проводочки. И вот здесь, значит, подключение, я так понимаю, да? Фаза 0, земля, а маленький зеленый, ну, не знаю даже куда. Ну, что-то может быть связано с термометром или что-то еще. В общем, вот такие вот плиты.
мы увидели. Вижу я их первый раз в жизни. Так что, а размер у них какой? А разные они Длинные. бывают. Да, они там... Ну, они есть и узенькие. а, вот панель. Здесь у нас Толщина размеры. 15 миллиметров, а вот размер такой. Мгм. Вот самая большая получается 2,30 на 85 сантиметров. Ага. А самая маленькая Метров 25 на 40. Значит, на 400 миллиметров. миллиметров. Да, корейцы. Вот придумали такую штуку. Значит, еще раз повторяю, они до того прочны, на них можно ставить мебель. Это уже чистовая, но потом вы на них настелите все-таки ламинат. Ой, а, любое. Конечно, я бы сюда поставил натуральные теплые полы, водяные, водяной контур. Поставил твердотопливный котел или зарыл бы газгольдер, повесил бы на настенник, конденсатник. И все вопросы мы бы решили. Так, ну что, рассказывай, все нормально, да? Все окей. Так, отверстие мы просверлили. Опять уносит. Угу. Оп. Окей. Все. Почти все. Ставим котел. Оп. Оп. Все тянешь. Тихо. Так. Так, значит, шибер. Пожалуйста, все работает. Это, Паш, как называется? Фартук. Фартучек красивый. Отверстие мы это закрываем этим фартуком. И сейчас мы будем растапливать это чудо. Это не чудо, а да, это белорусское чудо. Белорусское чудо. Сейчас обложим топку еще. Там еще остались уголочки, да? Зольник по бокам, треугольнички. Вот здесь вот будет зольник. Навешиваем окно, то есть, навешиваем створку. Стекла уже вставлены. Так. Так, ну, наверное, повторюсь. Это камин универсальный, можно подсоединять трубу. Вот здесь заглушка вверх, если кому-то надо через крышу. Кто-то делает немножко подъем, потом под 45 выходит в стену. В нашем случае это сразу через стену. Ставим хомут. Так, давай кирпичики, да? Так, они вот треугольнички это. Подиум. Под, да? Чё под? Под. Ну, под, знаешь, такой в печке в русский под. Ну, на что дрова кладут? В печке называется под. Так, да? Так. Теперь что мы делаем? Вот такая топочка получилась. Еще туда недостающие части. Бам. Бам. Так, зольничек.
Так, и колосничок. Оп. Осталось что? Дверку, да? Дверку. Дверку. Так. Ох, красота. Ляпота. Очень красиво. Навешиваем дверь. Оп. Так. Закрываем. И Енисей. Так, ну что, друзья, знакомимся. Группа компаний Мета, печь-камин, Енисей. Тепловая мощность 11 киловатт. Топливо, дрова, бурый уголь. Максимальная длина поленьев 40. Витрокерамическое стекло. Термостойкость 700 градусов. Система чистое стекло. Это значит, что стекло у нас вот этими штуками обдувается и самоочищается. Над каждым стеклом стоит самоочистка. Все, сейчас будем затапливать. Так, ну что, Жень, расскажи заказчику, как пользоваться этой чудо-печка-камином. Да. При розжиге открываете зольный ящик, чтобы как можно больше кислорода попадало. То есть открываете шибер. Вот в таком положении он открыт. То есть вдоль трубы он открыт, поперек трубы он закрыт. А вот четверть шибера вырезана, то есть угореть не угореть, все равно дым будет уходить. А вот. Ну, бумагу, щепки разжигаете. Можете пьезой пользоваться, знаете, зажигал. А вот эти штучки для чего? Это система очистки стекла. Вот. То есть стекло запотевает, вот оно сейчас А-а-а. перестает. Проходит, потому что вот воздух дует отсюда. Вот. В то же время это можно использовать как режим тления. Здесь полностью все закрываете. Когда вот натопили, вам жарче не надо. Ну, надо, чтобы она горела, как камин. И плюс температуру поддерживала, но дрова не жрала. То есть здесь вы закрываете полностью. Здесь тоже можете закрыть. Вот. И вот огонь потихонечку. Тут можно даже так вот сделать. Немножечко, чтобы... Пока кислород в топке есть, она будет гореть. То есть если полностью все закрыть, она потухнет. Вот. Кислород выжгет и потухнет. Вот да, разница. Это зольник, да, вот видите, вот это зольник. Здесь зола накопится, Это да. вынимаем этот ящик, высыпаем в ведро или выходим на улицу. Также в ведро, там зола будет. Вот, в принципе, и все. А так, в целом, рассказывать особо нечего. По поводу гарантии. Гарантия на печь, там в паспорте она на последней странице. На стекло не распространяется гарантия. И на кирпич. Кирпич, потому что это расходник, а стекло в основном вышибают. Вот. Опять же, когда будете топить, не надо дергать резко дверь при открытии, не надо ее хлопать. Вот. Потому что чаще всего стекла вышибают, дровишка торчит чуть-чуть. Дверью хлопают, стекло на вылет. Вот. Стекла дорогие. Ну и опять же, когда приоткрываете, это камин, тут весь процесс горения происходит прям вот тут. Вот. И то есть, когда печка горит, особенно в режим тления, да, здесь может дым стоять. Ну вот, сверху немножко. Ну вот. То есть для лучшего, как бы, если там надо дрова подкинуть, да, немножко приоткрываете, запускаете воздух, он забирает дым, вот, а потом открываете. Вот. Сейчас печка будет дымить. Да, вот я смотрю, На холодный дымоход тяга хуже. То есть пока дымоход не разогреется, дымоход разогреется, тяга будет лучше. Ну давай еще раз поговорим. Вот это. Опять же, печка может дымить сюда, в дом, да, при низком давлении на улице, атмосферном. Вот. И ветер сильный, наверное, или нет, или... Задувать, ну, может, но это, ну, не настолько, что... Потому что при низком давлении... Сейчас прогреется и дым сильно. При низком давлении там пробка в дымоходе встает воздушная. Вот, ее надо пробить побольше газеты туда. И все это дело прожечь, и оно пробьет и нормально будет. То есть, чтобы было не на огонь газеты, чтобы был огонь, чтобы не дым шел, да, Да. чтобы пробило. Вот. Это надо теперь еще следить за давлением, да? Это надо Ну. значит, в доме повесить Нет, какой-то не- огонь. Барометр. Да, барометр. Не обязательно. Печка Ох. потом начнет дымить сильно. Вот тяга пошла, То да? есть она при горении, она будет дымить прям вот отсюда вот. Тяга реально пошла. И сразу накидать газету.
Ну да. Бумага какой-то, с Да. такой вот. Как в доме на печи тяга, смотри. Знаете, одну печку, на холодный дымоход. Что еще? Конденсатоотвод у вас стоит. Да, можете поставить экран на дымоход. На улице? Сами это просто? Да, у нас сантехники. Ну, либо заглушку полдюймовую, да. Поняла, да. Ага. Вот. Резьбой. Либо кран можно поставить. Вот. Конденсат сливать. Да, поняла. А вот эта штучка, то есть когда все прогорело, уже ничего там не дымит, не щадит, ее лучше покрывать, чтобы тепло не уходило, правильно? Да. Ее вообще в процессе использования. То есть вот вы натопили, вот, ну или там дрова разгорелись. То есть вы когда переходите в режим тления, вы ее здесь можете призакрыть. А, Здесь тоже все. Ну, то есть. и вот эти. И видите, сразу все погасло. Ага. Вот он тоже Здесь будет закрыл, воздух, по идее. Ага. Вот. он кислород туда не пускает и все. Вот, открываете. Здесь вот это просто. Вот так она закрыта, так открыта. И подух будет все равно идти. То есть сама задвинута, но вот открывать, Ну да. закрывать вот той штучкой. Но при розжиге лучше как бы открывать, чтобы больше кислорода поступило. Мгм. Чем больше кислорода, тем она лучше горит. Так, сейчас я ее поверну как положено, да? Как... То есть, чтобы дрова разгорелись, О, лучше о, да. прям непосредственно. Пошла же, да, красивый каминчик, со всех сторон он открыт, стеклышки, зимними вечерами можно сидеть, коньячок, глядеть на огонь и балдеть. Так, съемки в темноте, погасили свет, смотрим, как выглядит камин в темноте. Не, ну вот эти этикетки, конечно. Да, надо этикетку было. А, да? От нагрева, да? Да. Ну, потом. Буквально пару слов о А работе. О ком говорите? О монтажниках. О монтажниках, да. Обратилась, мы заказали камин. Значит, у нас приехал Павел, сделал предварительный осмотр помещения, замеры. И очень остались довольны. Работа слаженно, ребята дружно все сделали. Приятно было полюбоваться, посмотреть процессом установки дымохода. Правильно я его Так, называю? да, правильно. Дымохода? Правильно. Установки камина, плиточку положили, Ага. помогли подобрать Да. панель вот эту, все. И что самое интересное, помогли даже сделать такое вот нестандартное было решение, вот с креплением, потому Мгм. что у нас не готово. Ну да, щитовая стены еще, да, отделка, стены здесь еще И не очень готовы. предложили очень хорошее Да. решение крепить саморезы непосредственно Мгм. стойками. Вот, молодцы ребята, то есть как бы... Ну, в общем, в двух словах, вы довольны работой, Очень нареканий довольны. нету, Нет. будем советовать другим. Да, будем рекомендовать. Я еще сама как дизайнер интерьера теперь буду знать, что рекомендовать своим клиентам. Все, спасибо. Так, ну что, друзья, закончилась наша эпопея со строительством дымохода и установки монтажа печи камина Енисей. Печь мы затопили, все отлично, все прошло как по маслу, ни одной задоринки. В общем, все очень хорошо, заказчица рада, объяснили как что и так далее и тому подобное. Сейчас подписываем договор, мы даем гарантию, заказчик с нами рассчитывается, и мы, друзья, испаряемся. А вот и наш каминчик, ох! Тяга, как в мартеновских печах. Смотрите, друзья, стеклышки не в саже. Здесь работает у нас обдув стекла, специальные щели, вот эти специальные заслонки. Они дают воздух, и то есть сажа на стекла не садится, они самоочищающиеся. Вот в таком настроении хорошем. Мы покидаем сей объект. Всем пока, друзья. Не болеем. Подписываемся на наш канал Яндекс.Дзен.